Uh, what is the game today in your team? Um, I thought we fought hard. We played well. We made some shots. Uh, we needed to get a few more stops on defense. Get a couple more rebounds. Uh, I think I think we lost today because we didn't get stops and we gave up key rebounds at the end of the game. где-то примерно соперники по уровню игры, по классу игры где-то, ну можно сказать почти, похожи почти близкие, поэтому естественно игра носила такой характер немножко. не совсем четко и точно ребята разобрались и определили, что нужно делать в защите. В первом тайме, естественно, они не выполняли все те действия, которые необходимы были. После того, когда уже как бы стало ясно и понятно, как нужно действовать более правильно в защите, ребята разобрались и, естественно, не дали сопернику реализовать и тот потенциал, который, учитывая, что игроки команды соперника, мы будем так говорить, практически не выходят из штрафной площадки, они стоят в штрафной площадке и все атаку стоит там мой рук. Поэтому, естественно, защищаться немножко сложно, и оно противоестественно немножко получается. Поэтому, естественно, пришлось немножко перестроить ситуацию, и в результате справились с, этой, с этим моментом, и немножко его. А, в общем, для нас Черкасы удобные соперники или нет? Для нас все соперники удобные. Если говорить о задачах, сейчас где-то регулярного чемпионата, какие задачи вашей команды? У нас самая главная задача это то, чтобы создать команду Суперлиги. На сегодняшний день мы постепенно, поэтапно идем ко многим вещам, учитывая, что по многим вопросам, по многим ситуациям, по многим моментам наша команда только в октябре месяце начала свое функционирование как команда Суперлиги. До этого она была в высшей лиге и не было ясно и понятно, что произойдет с командой. Поэтому за полтора-два месяца что-либо изменить сразу резко на скачок, на толчок, на один мах сделать команду Суперлиги, конечно же, очень проблематично, сложно. Поэтому самая главная задача и этого сезона, и всех последующих сезонов, это формировать команду, создавать ее, делать ее постепенно, шаг за шагом, прибавляя в классе игрокам, нужно будет прибавлять в классе, естественно, нам нужно будет в организации многие моменты прибавлять, увеличивать мои материально-технические ситуации команды создавать команду с победой. Ну, во-первых, хочу поздравить болельщиков команду с победой, Хорош, хорошая была поддержка. Ну, мы в первой половине более-менее, ну, справились со всеми их комбинациями, так как мы разбирали. Но мы не справились с одним, с одним игроком. В некоторых моментах вышли там, где договаривались и шли, когда договаривались идти верхом, мы шли низом, и он нам забивал свободные броски. Не разобрались в некоторых ситуациях, и он, он на сегодня не дал шанса. Ну, с одной стороны, как бы, да, там, если искать оправдания, хотя они не нужны, да, то, конечно, после плюс 24 э, тяжело настроиться, отрабатывать на 200% в защите, когда действительно все получается, да, и кажется, что вот этот один игрок, он случайно забивает, вот сейчас он перестанет, да, и я думаю, что большинство игроков до последних пяти минут играли именно с этой мыслью, что как бы это все случайно, это сейчас прекратится. Потому что все остальное мы остановили, разобрали и не, не игрались эти комбинации. И только там, где была потеря концентрации, там, там мы получали очки. Вот. Как бы хорошо то, что хорошо заканчивается, да, но, но уверен, что сегодня мы должны были побеждать легче. Мы должны были. Я тут распределял да, по ходу игры время, так, так в принципе получилось, что там больше всего сыграл один игрок 24 минуты, да, все остальные около 20 и меньше. Вот. Может быть еще тут да, как бы кроется этот вот момент, что все-таки замены были не столько по игре, сколько для того, чтобы оставить свежесть на игру с Кременчугом. Вот. Но, но все равно, все равно, еще раз говорю, что я сейчас игрокам сказал в раздевалке, это не оправдание, и каждый игрок должен уважать себя прежде всего на площадке, выходить и отрабатывать каждую секунду независимо, плюс 40, минус 40, потому что есть болельщики, болельщиков нужно уважать, вот. хотя я думаю, что вот такая концовка болельщикам понравилась, наверное, больше, чем если бы была разница там, в 30 очков или сколько-то. Ну, скажем так. Есть, есть много ошибок. Сейчас был серьезный разговор в раздевалке, и я, я очень надеюсь, что ребята меня услышат, потому что то, как они вышли на площадку в первой половине, это было то, о чем мы договаривались, это была та игра, которую мы хотим видеть от этой команды. Мы ее уже нашли, мы, мы, мы выходим на, на следующий как бы, уровень своей игры. Вот я в этом уверен. А вот с потерей концентрации, да, мы пока сейчас справиться не Uh, у вас uh, такая остальная серия из uh, перемов, да? И плюс у этой серии еще есть команд, которые идут в нижние части турнира, то есть играла с Лучком, Каркова, а в субботу уже Кремль. Потом Кремль, но команда довольно интересная, команда, которую я назвал Борис Будивенко. Ваше бачение этого поединка? Скорее всего, это будет непросто. Ну, однозначно будет непросто. Кременчуг хорошая команда. там Независимо от того, какое она место занимает в, в турнирной таблице, там очень много опытных игроков. Игроков, которые вот могут, как сегодня Козлов, да, забить и 40 очков, и, и, и сколько нужно будет, для того, чтобы команда победила. Будем разбирать сейчас, будем уже сейчас будет тренер работать над видео. Вот, и э, я думаю, что мы подготовимся к этой игре. И тем более я говорю, что нужно сделать выводы после вот сегодняшней второй половины. Я надеюсь, что ребята выйдут с огнем в глазах, да, с горячим сердцем играть.